Дай подшерсток, кролик. Мне нужен твой подшерсток. Она еще делает такие страшные звуки, что мне ее сразу жалко становится. Спокойно. Спокойно. Отдай мне шерсть, жадина мелкая. Не кусайся. Укусила? Дай эту штуку. Чесалку. Черри, бля. Новая чесалка. Ну-ка ее не жрать. Это она насерила? Да. Красиво. Красиво срешь. Иди сюда. Красиво срать не запретишь. Господи, ты как это. Какой ты неконтактный заяц у нас, а? Что ж такое-то, а? Изверги. Ой, да ладно тебе. Ты, блин, из племени морских свинок, что ли? Те такие урчащие, и ты тут урчишь. Тебя что, свинки морские воспитали? Да вроде нет. Такую базарищую. Да не ладно тебе. Да не ладно тебе. Вот так вот уносится, вот так вот и бегают они. Иди сюда. Хватит. Что-то зажать. Да господи, ну аккуратней, черри. Все, успокойся уже. Перестала. Ты специально? Да что такое? Ну я ж тебя глажу, черри. Сэмик!
Сам топать будешь? Самиш? Сэмик научился терпимости. Ну, Сэм, мне надо, чтобы ты топнул. Нет, да? Was never easy growing up. About time I read a book to distract myself from this reality.